колокола России, город Москва. Художественный руководитель Галина Филимонова, старейшина ансамбля, лауреат международных фестивалей Галина Павлович и Виктор Котельников. Уважаемая Галина Афанасьевна, не уходите, пожалуйста, мы хотим всеми гостями и жителями города курорта Анапа поздравить вас с замечательным юбилеем под ваши громкие аплодисменты, дорогие друзья, и с 45-летием вашей концертной деятельности.